Хочу рассказать вам мою историю. 7 лет назад я узнала, что у меня в легком с левой стороны есть небольшое образование. Поначалу был такой небольшой шок, что это, возможно, раковое образование, либо туберкулома, либо туберкулез, либо киста. У меня работа связана с общепитом, то есть постоянно вот эти пары, запах специй, влажность. Возможно, это как-то повлияло на мои легкие, то, что я часто кашляла и не придавала вот этому кашлю никакого значения. Был сухой кашель, потом, допустим, если я болела гриппом, это обязательно затем заканчивалось бронхитом. Затем мы наблюдали это образование в течение 7 лет. В итоге в течение 7 лет это образование росло очень медленно, но что мне врачи, наши врачи и врачи с Южной Кореи сказали, что это не раковое образование, поэтому стоит только наблюдать. Спустя 7 лет, когда это образование выросло, в начале образования было от 0 до 7 миллиметров, в течение 7 лет оно выросло до 1 сантиметр и 8 миллиметров. На что мы стали бить тревогу, что в срочном порядке нужно делать операцию. И у меня была дилемма, где ее сделать, здесь, либо же в Корее. Я долгое время, в течение, наверное, 2 лет искала врача, и я очень рада и благодарна судьбе, что, придя сюда, в Еренсай госпиталь, из-за Тимура Шерхановича, и пришла к выводу, что все те же самые процедуры, которые делают в Корее, можно сделать здесь и у нас. Я пришла к Тимуру Шерхановичу, я поняла, что это действительно... Ой, у меня аж слезы. Что это действительно тот врач, которому я бы доверила свою жизнь. Он профессионал своего дела, очень улыбчивый. И я безумно ему благодарна, что за его профессионализм, за его такой трепетный подход. Хочется выразить большую благодарность Сатаеву Бабакиру, это мой лечащий врач, благодаря которому я вообще большой трус по жизни, оказывается. Если бы не он, мне кажется, я бы после операции даже бы не ходила, еще дня 4 бы лежала, не двигаясь. Но благодаря такому вниманию, уходу от лечащего врача появлялись силы, стремления к тому, что нужно двигаться, быстрее выздоравливать и выходить с этого положения. Хочется обратиться ко всем тем, кто не обращает внимания на свое здоровье. Все-таки нужно своевременно ходить